Вы же прятались раньше. Нету никакой открытости, нет никакого доступа. Вы же прятались Здесь раньше. был барьер, я убрал Вы его. же прятались раньше. Я убрал весь барьер. Нет, Да, вы же прятались раньше. Открытости Не Вы, же, вашей вы работы. прятались раньше. провоцируете. Никто вас не проводит. Нет, не трогайте меня, Вашей пожалуйста. нет, Ага, не надо понимаете? трогать меня. же вас не Вы трогают. хотите управление образования? Пойдемте я провожу. Нет, мы сейчас хотели Я вообще хочу ваш обсудить кабинет вот эти посмотреть, какой вы в вопросы. кабинете Вот мой сидите. кабинет. Где? Нет, у вас там кабинет наверху. У меня нет там кабинета. Нету кабинета наверху. Нету. А что тогда? Зачем вам 5 этажей? Жоқ, без шахрамат, без Все, пока. телефона. Нет, нет, ага, не надо, не надо, ага, блядь, за ним. Руководитель аппарата шахры. Ага, вы это... Руководитель аппарата. Ага, пропустите Руководитель нас аппарата. сейчас. Ага, пропустите нас сейчас, пока лифт не Жоқ, поломался. камермен кірмейсіздер. Неге Всё. Почему? Мы все записываем, мы же ничего не украдем у вас. Мы не собираемся ничего украсть там. Мы блогеры, мы Подождите, вы освещаем. так не я кричите, вы так думал, не что вы кричите. житель, Нет, зачем вы откуда я кричите? знаю? Зачем вы Кричит, кричите? ничего Я же страшного. не знал, Это что- нарушение Нет, не государственной трогайте меня, этики. пожалуйста, я не хочу, чтобы Мы меня не трогали. знаем, Хватит мы меня не трогать. знаем, Хватит меня трогать, Я вас пожалуйста, не не трогаю. трогайте меня. Ответственности, Я на вас самом не деле. трогаю. За несоблюдение Я этики думал, и что вы кодекса что-то спрашиваете у меня. о Я госслужбе, же не понимаете? знал, что вы Этический кодекс вы же должны соблюдать, правильно? Я вас еще раз спрашивать хотел. Я не знал, что вы блогер. Еще раз спрашиваю. Я охраняю, что без это самое, пока не позвонит наше начальник, мы должны это. Сколько здесь этажей? 5 этажей. О, 5 этажей, да? О, как далеко не взобралось-то ваше начальство. А где это образование отдел? На каком этаже? Образование, это только камеру отставлять. Нет, нет, поедем так. Нету, такого запрета нет. Такого нет запрета? Жоқ, рұқсат алыңыздар, пожалуйста. Рухсат ал- Жүріңіз, бастықтардың бәрі мына жақта. Сен начальник. Мы здесь постоим, пусть сюда идет. Образование нам пригласите сюда. Жоқ, жүріңіз, это звондаймын. Нет, нет, сол жерде турамыз біз. Жоқ, біз шақырамайды, без Все, пока. телефона. Жоқ. Нет, нет, ага, не надо, ага, блядь, за ним. Руководитель аппарата шақырыңыз. Руководитель аппарата. Управление образования позовите. Жоқ, разбираймыз. Ренжімеңіз. Просто мына мен, жоқ, мен просто менің жұмысым. Что, охранять? Охранять. Кімнен? Жоқ, Халықтан? бізге айтқан без камера кіргізесің жұртты деп. Правильно? Чего бояться? Это моя работа. Ну, понятно, ну вот, но- Ну, это сам по 725, да, статье, по-моему, да, это самое, кодекса. Зафиксируй, что маску носят неправильно. Ага, вот. Ваш Аким боится заразиться. А вы не боитесь А вы его не заразить, боитесь? походу. Шел бы маска Нет, а геймджоя. вот почему она, девушка, спокойно прошла? Она работает у вас, да? Да, у нас работает. Но мы тоже у вас. Считайте, что мы у вас работаем, ваше начальство. подожди, Считайте сейчас. вас начальниками Нет, нашими. сейчас Мы же она народ. подойдет, Нас слышишь, я государство? Мы народ, мы имеем право встречаться. Ну, Разбайскер, он будет слушать, халықты тыңдаймын, тыңдамаймын? Қазір руководитель, кім? Руководитель аппарата келеді, рұқсат берсе Нет, кіреді. ничего страшного, мы фиксируем все Ну, свои почему действия, вы ничего у вас не звоните украдем. Алтамбекке? Жоқ, тоқтасаңшы, мына бері Жоқ, бұл жерде жеке меншік па? Жоқ, Это частная территория, это что, квартира этого руководителя? Пожалуйста, это моя работа. Моя Слушайте, работа. Вы можете идти делать свою работу. Пока. Слушайте, если вы народ сюда не пускаете, вы для чего построили это Қазір, таким? жоқ, қазір кесінші Ага, вы это Пусть он дома занимаетесь делами, приемом которые вас себя не ведет. касаетесь. Пусть дома у себя принимают. Ага, вы это... Руководитель аппарата. Ага, пропустите Руководитель нас аппарата. сейчас. Ага, пропустите нас сейчас, пока лифт не Жоқ, поломался. камермен кірмейсіздер. Неге Всё. Почему? Мы все записываем, мы же ничего не украдем у вас. Жоқ, Мы не собираемся ничего украсть. Там, Руководитель аппарата шақырыңыздаршы мына жерде. Вы смотрите, у них охрана еще Жоқ, работает и жоқ, ресепшн, жоқ. да? Да, вообще Да, ужас. вы Жоқ, занимаетесь... я Да. Если сізге рұқсат берсе кіресіздер камерамен. Разы жоқ. Кім беру керек? Вот, ага, Как- пойдемте как? вместе с нами, Жоқ, сопроводите. келе Жүріңіз жатыр. бірге, жүріңіз, пойдемте. Руководитель аппарата келе Пойдемте жатыр. с нами, ага, пошлите с нами. Жоқ, камера Ага, кіргізесің. А, проходите, вы вместе пойдем. Да, Давайте, пойдемте, пошлите. давайте. Ага, пойдемте. Пошлите. Ага, я по идее, я могу зайти, вы же Ага, мы с знаете. вами пойдем. Нет, нам не надо внизу, мы хотим здесь. Да, нам образование надо. Управления образования нет? Почему нет? Здесь не сидят. Отдел Они образования. в школе сидят, он в другой школе. А почему он здесь не находится? А что Агашка нам это сразу не говорит? Мы просим... Здесь Жоқ, нет сізге айтады управления ғой. образования. Звондаймыз деп отыр. Ну вот сіз даже білмейатырсыз, видите, вот даже сказали, что управления образования здесь нет. А что случилось? Что вы так боитесь-то? За 5 этажей целых. А там нет управления образования? Нет, а что вы боитесь? Что там 5 этажей у вас Вы не происходит? хотите прозрачность? Джок, вы не хотите прозрачность обеспечивать? Открытость ваша? Джок, біз сұрап жатырмыз ғой Куда вы сізден. хотели пойти? Вот ашық қаланы деп шығарасыз да, мысалы, да, адалдық қаланы, да? А қайдағы вот ашық, қайдағы... Управление образования. Никто не кричит. Нет, мы- Это вы кричите. Вы Всё, кричите. мы теперь поняли, но просто вот Кагашке, когда мы задали вопрос, он нам не мог объяснить это сразу. Да он наемный человек, он откуда знает? Почему он не знает? Это наемный человек, откуда он? Нет, Вон там почему он человек не знает стоит, свои который функциональные обязанности? Какие у него функции? У него функциональные обязанности охранять. От кого? От людей? Не от людей, здания, ночью он Вообще вот охраняет. самый закрытый акимат это вот Наурызбайский. Почему? Потому что мы уже сюда приходим не первый раз.
Понимаете? И здесь у вас постоянно барьеры. Вы же, Где вы барьер, же прятались скажите? раньше. Нету никакой барьер? открытости, нет никакого Я всё доступа. открыл. Вы же понимаете? прятались Здесь раньше. был Доступа барьер, к я убрал информации его. Вы же нет. прятались раньше. Прозрачности Я убрал вашей весь деятельности барьер. нету, Да, вы же понимаете? прятались раньше. Открытости Не, Вы же, вашей вы работы прятались нет. раньше. Никто вас не прав... Нет, ну не трогайте меня, Открытости пожалуйста. вашей Ага, не надо нет, трогать меня, я же вас не Вы трогаю. хотите Общество управление строит. образования? Пойдемте я провожу. Нет, мы сейчас хотели Я вообще хочу ваш обсудить кабинет вот эти посмотреть, вопросы. какой вы в кабинете Вот мой сидите. кабинет. Где? Нет, у вас там кабинет наверху. У меня нет там кабинета. Нету кабинета наверху. Нету. А что тогда? Зачем вам 5 этажей? Какие? Здесь много Нет, организаций зачем вам 5 сидят. этажей? Какие? Здесь Какие организации? Какие организации? Как называются? Разные организации. Например. Очень много. Я как народ, Сейчас кот- дадим вам. за счет я как народ за счет моих налогов и за счет Давай. жанар налогов, мы имеем право знать, на что тратит государство наши деньги. Управление образования Герикова? Жок, сейчас теперь уже не надо управление Не образованием. Герикова. Что мы хотели поднять вопрос? Вообще, и интернет же обеспечивает не управление образования, а Акимат же должен был обеспечить Какой интернет? детей интернетом, Управление чтобы Управление цифровизацией занимается этим. ваши. Нет, Не наше, городское. Городское? Да, у меня А нет почему такого они не отдела. обеспечили? Где не обеспечили? Ну вот садоводческое общество, они же сказали, что две недели сидят без Мне света, скажите, без я щас интернета. спрошу, какое садоводческое общество? Ну вот, которые сейчас стояли... Сейчас вот были, такие которые проблемы, люди к вам потому Вы что- лично проверяли, что там есть интернет или нет? Нет, вот Вы там они же живете? жаловались, они Вы там жаловались. живете? Во-первых, мы блогеры, мы Подождите, вы освещаем. так А, не я кричите, вы так думал, не что кричите. вы Нет, житель, зачем вы откуда я кричите? знаю? Зачем вы Кричите, кричите? ничего Я же не страшного. знал, Это что- нарушение Нет, не государственной трогайте меня, этики. пожалуйста, я не Мы хочу, чтобы меня не трогали. знаем, Хватит мы меня Я вас трогать. не Хватит трогаю. меня трогать, Я вас пожалуйста, не не трогаю. трогайте меня. Ответственности, Я вас на самом не деле. трогаю. За несоблюдение этики Я думал, и что вы кодекса что-то спрашиваете у меня. о Я госслужбе, же не понимаете? знал, что вы Этический кодекс вы же должны соблюдать, правильно? Я вас еще раз спрашивать хотел. Я не знал, что вы блогер. Еще раз спрашиваю. Ну как вот вы не Я видите, думал, что... что вы же- Вы, Не, ну кстати, я мы думал, вас- вы жилец Мы и приходили к вам, вот разговариваете. Агашка нас хорошо знает. Просто мы, приходили, смотрите, нет. хотели... Если ко Мы мне... снимали Да, видеообращение. вопрос еще есть ко мне? Конечно, есть. Когда будет интернет у детей? Когда будет вода у людей? Адрес напишите, я сейчас узнаю. Да Цифровизация. полрайона. Вот же они вам задали половина вопрос, района. вы же не Везде сказали. есть у нас интернет. Вот мы сегодня проехали, знаете, элементарно, даже У нас дорожные везде знаки, есть да? интернет. Стоят все, мало того, что кривые, они вообще не У нас попадают везде под есть обзор. интернет. Мы сегодня вот сейчас поедем, отснимем все ваши дороги, сейчас все. Хорошо. И тоже публиковать, потому что это невозможно. Просьба, Люди пожалуйста, жалуются, мы же не понимаете? против же. Хорошо, можно вопрос, всё объясню. конкретный вопрос Вы задать? можете каждый Вот, угол, да, нет, у изучить меня в такой одном вопрос, своем Жанар. районе. Нет, Но проблемы вы же должны знать, понимаете? И решать их надо же. Жанар, у меня просто... Так или не так? Жанар, А нет. вы просто закрылись, карантин, что и не подпускаете никого. Когда? Вы уже полгода так Да, просидели. мы же приходили к вам Когда? зимой. Я ни разу такого не Мы же к делал. вам приходили тут Я раз. всегда открытый. Формат уже перестроили, все уже перестроили, понимаете? Вот на Урзбаске самый Я неприступный. самый первый перестроил. У вас самый неприступный акимат. Почему? Самый Вот неприступный. открытый, смотрите, где у нас барьеры? Но мы в прошлый раз не могли попасть сюда. Вот барьер был, я убрал его. Но это правильно, да. Сейчас нет барьера. Вот я сижу внизу. Хорошо, можно, Всё да, открыто. вопрос задать? У вас 5 этажей, какие организации занимают? Ну, говорят, библиотека есть органы социальные. Библиотека здесь, Да, да. социальные работники здесь. Список у вас Управление есть, да? Где благосостоянием. можно список посмотреть организаций? Управление Нет, благосостоянием. вы же не надо на память говорить. Вы покажите список организаций, которые в вашем Давайте акимате. Запросите, дадим Да, сейчас. рационально. Я хочу знать, Ладно, насколько Рахмет, рационально Саубу. избирают. Все, насколько рационально используете это здание. Посмотри, 5 этажей. Огромные площади, Да. на самом деле. Он так испугался, просто ваш охранник так испугался нас спускать лифт. Может, у вас что-то незаконное там происходит?